Выслови свою думку, будь ласка, э, с приводу этого инцидента. Только спокойно, э, свою думку. Вы перекрыли общую дорогу, не спросивши ни у пчелки 6, ни у пчелки 4, между прочим, да. которые за забором, ни у пчелки 3. Вы даже у своих жильцов не спросили. Испачки, Понимаете за война вы... давно. Правильно, а зачем? Мам, Мам, а по он... он... вы говорите, что он перекрыл? Нет нет, нет. Что он нет, перекрыл. Нет, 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 я не говорю, что он перекрыл. Нет, нет ну вы сказали, что он перекрыл. Максим, Давайте, давайте в диалоге. Давайте, вот ну, по одному говорим. Да, давайте вот по одному. Значит, смотрите, если вы в своем доме, имея ВСПБ, не собрались ради того, чтобы согласовать шлагбаум, то есть какой смысл собирать шесть домов, если не вы не смогли один дом организовать? Максим, вот как вы вам можно не решаете эти вопросы? Шесть домов, когда вы один дом не смогли организовать? Ведь для того, чтобы установить шлагбаум, надо было просто хотя бы собрать в этом актовом зале своих жильцов, чтобы когда мы пришли с пятого дома снимать жильцы, ваши жильцы просто сказали, нет, мы его сами приняли решение, вы в своем доме не смогли навести порядок. А теперь предлагаете... Максим, Максим, вас услышали. Максим, вас услышали. Я думаю, что на самом деле речь идет о том, что сейчас вот есть группа инициаторов, есть это положение, я согласен. Так или иначе мы придем к этим громадам. Я тут с вами спорить не буду. Но мне кажется, что сейчас 10 человек таких шустреньких придут, и положит свои, ну, с нашими с вами подписями, понимаете, которые не смогли организовать один дом, соберут подписи со, со всех шести домов и присвоят там себе на ЧП и там землю стоянки, и, может землю еще какую-то и так далее. И это будет. То есть покажите, что вы можете организовать один дом и тогда уже приглашайте всех остальных. А вы не смогли один дом все, организовать? Вы сказали все. Ну вот. То не присядьте, будь ласка, послушайте. Нет, ну все, спасибо, ребята. Организовывайте. Ничего вы не будете сказать. Почему? Ну, он все. Увидите, человек ушел. Ну смотрите. Ну, ему, ему запропагандовал и ну. Давайте, Давайте начнем вопрос с вопроса. Подождите, на самом деле этот человек не получил только что ответ. На свой вопрос. Ну, и... ну за, нет, ну, за... Нет, Он задал вопрос и за неделю вы не извините, но. Есть элементарное человеческое понятие, за неделю никто не умудрился ни в чем признаться, сказать, вот мы это решили. В чем мне признаться? Я ну, не вам не, сказал, нет, но здесь есть люди, которые все прекрасно знают. Вы, и вы... дальше продолжаются вот эти рассказы. Кто-то... чего кто-то... Вот вы говорите, в прошлый раз был да, мужчина, который... сказал... Смелее. А мужчина в прошлый поставил? раз заявил, что он что? ставил. Вот в прошлый раз был мужчина... В прошлый в раз и не на карму. Он заявил, говорят, что женщина. он ставил. Шоу он ставил. Это цели по установлению. Ну, вот цели... У нас Мы устанавливаем... Если это, это цель, то я сразу ухожу, потому что никакого что отношения к этому цели. Нужно для начала отвечать да. за свои поступки. А Зачем потом это Если тут люди, могут ли быть люди, вообще у меня вопрос, которые причастны к установлению? Ну, ну, как я думаю, вот как минимум да. человек, стоящий слева, да. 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 Дальше что? Вот что вы вот, гипотетически, да. он говорит: ладно, каюсь, встал да. на колени. Да. Дальше, дальше что? что? Да. Гипотетически. Ну дальше что? что? Ну, человек, который да. так или иначе толкает вашу же идею да. о том, что нужно. Ну, это что, наши что, <сёд> ждать, пока вы Я посмотрю, пошел уже базар друг с другом, и чем больше время, в воскресенье, я не житель ни одного из четырех ваших домов. Я живу на Григоренко, Атриа. Так случилось получилось, что есть в Дарнинской администрации такая громадская рада. Это э, официальный э, консультативно э, дурачий орган Бородарнинской администрации. Так случилось, что я являюсь керминком секретариату этой громадской рады. Так случилось, что глава громадской рады Сенцов Геннадий Львович, э, призначенный в пятницу главой э, Дарницкой районной администрации. У меня есть конкретное предложение к вам. А на самом деле, вот, э, я живу в Григоренко-Триа, у нас ну, примерно такие же проблемы, но есть и другие проблемы. И э, подобных проблем много. Вот. Я вот для примера сижу, знаете, наверное, стадион возле Славянской гимназии. А. Может кто-то из вас знает, кому он принадлежит. Никому. Никому. Я скажу, даже больше его на карте нет. нет. Его на, ни на одном минеральном плане нет. Вот нет его, не существует. Там кусты. Вообще нет. Понимаете? Хотя по генплану там должны были э, построить две школы, садик э, и бассейн. И таких проблем я могу назвать десятки. Вот в, в этом нашем микрорайоне. Поэтому, как бы, загородиться, перегородиться, слабау, официально, неофициально и так далее, и так далее. я могу э, ну, э, сказать, чем власть э, ну, как бы, э, может помочь в данном вопросе. Потому что э, у всех возникает вопрос, а что это территория? Кто-то говорит, я слышал, автостоянка, забрать, не забрать, договориться, не договориться. А на официальных документах, не на официальных документах. На самом деле, да, действительно, джерело э, Влады народ. Не было бы Майдана, не было бы э, революции, реформ. Опустим политику. Нам здесь жить в нашем микрорайоне. От каждого дома соберите 2-3 человека. Ну, такие, которым бы каждый дом доверял. Инициативная группа. Объединитесь. Вот на данном этапе 4 дома. И придите к нам в громадскую раду. В Дальнейшую администрацию. Посидим, вызовем, э, э, кто планировал, кто проектировал. И как выйти из этой ситуации? Вместе, совместно. Э, Громадская рада и Дарьевская администрация пойдет вам ну, ну, не на уступки, а на конструктивное совместное решение. Надо будет громадские слухания провести, проведем громадские слухания. Надо будет, э, когда вернутся районные советы, объявить местный референдум. объявить местный референдум. Не надо пытать. Давайте попробуем вместе, но конструктивно и не затягивая на после выборов через вот завтра, послезавтра. Я да, да, еще да. Образ, Вот такие вот громадские представники, за участью вот таких вот громадских представников, которые неизвестно, кто делегирует, кто их уполномачивает, никто это, никто, не такие. В КМДА делаются вот такие распоряжения типа 31-го, которых людей не пускают в наше майно без паспорта киевского прописка. И написано на сайте КМР, за участью было таким-то депутатом, глава фракции там Демократический Союз было разработано, вынесено, Герега подписала. А у меня есть два решения суда, в том числе пенсионного, что там нарушается шесть основоположных вообще норм Конституции. Так, так, можно По быть, заборно, А вот я вам говорю про то, что на мы должны решать и этот механизм ну, мы да, должны да. воплотить в реальность, то есть этот механизм реализации беспосреднего самоуправления. А уважаемый гражданин, житель сосед, сосед, сосед наш, спасибо. говорит все-таки о том, чтобы воспользоваться старыми схемами э, делегированных и так далее органов, которые у нас были. И проблемы были и так далее. Но ну, если я приду, вот я приду как активист, я буду не более чем активист, потому что не вы, не вы, никто мне меня, меня не уполномочил и не дал мне право э, доверия и права своего голоса. Понимаете? А вот эта модель с органом. Нет, дело не с нет Дело в том, что мы должны решить простым большестью голосов, личностью простой голос. Кожен участник, житель. Відповідної территории, на яких он проживает, То есть не так, как ОСББ, одна квартира, один голос, а именно вот каждый, как видно, закон, 18 лет есть, имеешь право голоса, действует, проголосовал. Но мы же же Конституции законим, Я э, понимаю, что перекрытие тупой дороги, это будет нарушение. Почему? Потому что, ну это опять же э, с местный... Я говорил, что это нарушение. Вы с говорили, что не вы не здесь, чтобы не, не сносили, чтобы чиновники. Да. Имущество, расскажу, почему, расскажу почему. Расскажу почему. Я так и говорил, но вы же путаете понятия. Я на э -э другому не мешает. Я да. говорю, что э вот эта установка, она нарушает права на вильное просивание и так далее, нарушает безусловно. Но я решил э для себя, как юрист, э дождаться органы МВС для того, чтобы выяснить все, ну, то есть все обстоятельства. То есть, может быть, это же вещественная доказательство. Мы сейчас его может, это вообще злочин. Обмеження права, получается, пересування, ну, права воли, то есть, права вильного пересування. Да, приехал я, я не защищал, ты, ты, ты. я ж не защищал, приехала милиция, да, благоустройство да, приїхала. Да, они же да, имеют да, право. Ну, да, благоустрій там, с нарушением, дал добро, ну, дело Богоустры получают тысячу гривен зарплаты, они берут взятки и все ларьки стоят э, с их добра, ну, чтобы вы понимали. Все это, ларьки, чтобы вы знали. Что это бизнес, идея все понятна. Да, да. Давайте лучше это. вернемся к этой. Да. Вот, да. Дело, дело в том, что, что э, мы должны принять принципиальное решение. Принципиальное, то есть как мы будем э, жить, э, пока за нас будут решать непонятные представители, э, где то там, или вообще они будут или не будут. Решало вам заниматься? то есть. Вот. Или у нас будет уполномоченный, что такое уполномоченный? Комитет. Это ручка, да, вот, взяла рука ее и пишет. Она просто пишет. Уполномоченный не имеет никаких э, владных функций. То есть ему делегировали волеизъявление. Вот у нас проведено там загальное, сбор, принято какое-то решение. Я как уполномоченный, вот документы принес поставить вас в известность, что мы приняли вот такое решение. Вот такое решение. Его можно скажете у судьи, там он, оно должно быть, да, естественно, в законах, в Конституции. Но э, тут есть, вот, если вы вот, придите, не поленитесь, он коротенький этот закон почитайте. Закон про органы самоорганизации населения. Тут есть дополнительные функции, которые мы можем просить от э, Киеврады от наших. То есть дополнительно может быть делегированный орган э, самоорганизации населения, даже средства на э, осуществление, на осуществление, потому что... Мы есть часть громады, то есть какая разница, мы будем сами, тогда не будет конфликта, мы будем сами свои вопросы решать, самоврядование, на своей территории, сами свои вопросы решать, так как нам Конституция дает право. Или за нас будет дядя Петя решать, а мы будем ходить пикетировать и будет недовольны. Этому Дядя Пете, поверьте, будет легче сказать, вот вы живете, вот 5, бутылок, вот, э, вот вам деньги, или там решайте, или без денег, решайте свои вопросы сами, ему даже легче будет. Но не кто-то будет ходить решать, решало а ему занесут конвертик, поставят стояночку, мы будем стоять и нюхать здесь. То есть мы должны понимать, сколько денег, какая копейка ушла с этой стояночки в бюджет, насколько она вообще э, этот, э, предпринимательская деятельность она законна, отвечает ли она нормам СЭС, сантерамистанции. Ну, Можно что, ли она вообще, делать? чтобы чай, что нам когда... сейчас делать? Вот скажу, нам нужно принять решение. Время. Если мы принимаем решение, что мы сами будем. С... Вот на каком этапе я не знаю, все равно сейчас э, утверждает этот орган саморазинного населения Киевская Мискарада, то есть рада Ее нету. Но если мы примем решение, что мы все-таки будем жить так, будем сами решать, то есть мы изберем свой комитет, активисты, которые бесплатно будут просто, будут, скажем так, посредником между населением то есть вот этой определенной территории, с жителями на этой территории, и между органами власти, которые будут просто приходить, и тогда уже приходя в администрации, они будут законно уже их полномочия, они будут законно выражать нашу с вами волю, а мы будем их выражать. На да. загальных сборах или там, так, как законно было. Вы поняли, у что то, -то ну, да. Зачем ждать нового Киевсовета? Да, нового... Приходите завтра и будем решать вопросы. Да. Да. В Я буду вопросы решать. Я приду. Я поддерживаю вашу инициативу. Объединяйте свой СН, вынести на рупы. Администрация и Громадская Рада максимально вам поможет. Да, я, про, я не только про эту ситуацию, вы про, меня, про я про модель жизни. Можно то, более которая вопрос, Да? да. Сколько, сколько <музык> ну я, я честно <проблем> скажу, я не <проблем> ту органа не создан, я просто общаюсь с людьми, которые <проблем> создавали этот орган. Я как инициатор. Можно я а, Вот я читаю закон, <проблем> для меня мое личное мнение. Это <проблем> мое личное мнение. Что не более двух-трех домов. Почему? Потому что загальные сборы они, они правомощные, Ну то есть есть кворум, когда э, еще наименьшая половина присутня. И простой простую, голосов принимается решение. Я не знаю, как можно чисто теоретически создать квартальный по СН, потому что как загальные сборы. Вы понимаете, секундок. Это тысяча. Да, ну загальные сборы. Были загальные сборы в КМР. Пришло 30 человек. Ну, это же не загальные. Хорошо, два дома. Да. Да. Ну вот, допустим, 3А, пятый номер и наш, 6А, ну, допустим, 3 номера, и номера, вот, да. да. потому -то что -то у нас вещь. между нами вот эта вот, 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 вот площадь, вот эта вот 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 стоянка, через нас идут транзит, а, на вот слева есть какой-то непонятный объект под названием болото, это что там бомжи живут, не знаю, заселятся потеплее и так далее, ну не знаю, что-то там привозят какие-то земли. Вопрос, политический, может, политический, вопрос да. такой, что мы простым большинством не будем никто спорить. Да? То есть все решения, которые будут даже приняты большинством, как Рада обычно, да, Киевская Минская Рада, может быть оскаржена до суда. То есть любым человеком, которым мы сможем. Я идея да. отличная. Давайте какие-то информационные материалы создавать. Но у нас, ну, ну, мало, я вот нас очень, я мало, поймать. нас очень, мало, чтобы сейчас решить этот вопрос. Я надо считаю, надо... Надо как-то я... еще одно на собрание созвать. И да. С... Да. подготовить, вот э, цель, распечатать. Моя, Цель этого, собрания, цель этого собрания, может люди, которые здесь присутствующие, донесут до жителей, соседей своих, вывесут, вывесят вот эти вот так вот, а стенд может быть. Потому что вы не знаете, какие права вы имеете, что вы можете сделать, если вы не знаете свои права. Ну, правильно. Для того, чтобы знать свои права, о, оказывается тысячу голосов. Я могу высловить там добиру уже там. Давайте как вы инициатор, может быть, поспособствовать этому, может, какие-то немножко материалы подготовить. Ну вот я, я же говорю, я могу дать список законов, которые уже просто прочитать, там не нужно особо ничего подпонимать. Да дима, визит. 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 Так, да, закон про самоорганизацию да. и закон про целый союз конкретное предложение. Я думаю, что правильно сейчас мы материалы будем. Наверное, или, ну, выкладывать в интернет. Практически все, ну, все знают, умеют, это Да. Может создать какой-то сайт. У, у есть сайт. На Google, Google Диск можно. Да, на Или на поднимите вот. комфорт. Или сделать какой-то отдельный там, сайт, там, на котором выкладывать там? материалы. Ну, ну,

Некоторая часть недовольна, что поставила планы, другая часть, которая хочет решить какую-то проблему. То есть, действительно, самый простой способ. Собраться пятью домами, оставить в каждом доме под роспись определенную табличку, пакет документов, все почитали. Опять же, что значит читать закон? Для меня, как, допустим, в профессии не юрист, я могу прочитать, ничего не понять. Ну, с одной стороны. Если там будет написано, что вот при решении этих этих вы можете сделать то-то, то-то. Тогда народ больше поставит свою птичку и все, потому что читать закон никто не будет. У нас Конституцию никто не читает, хотя все обязаны ее знать. Можно да. да. сделать минимально сжатые, минимальные толщины страниц, больше страниц никто не читает. Ну, сделать страницы. Все, в школе есть расценки нашего квартала. На там за еще ще будинки. Розумієте? У мене як у мешканця, як у будівельника. Я виношу цю ідею дуже давно. Я вже півтора роки воюю за це озеро, зібрав 1400 підписів, відправив на попова там і так далі. А зараз ми почали фактичні дії, наняли екскаватор, проплатили за цей екскаватор Пчілки 3А, проплатив 8А будинок за ці екскаватори конкретними грошима, ОСББ проплатили, щоб ви розуміли, це не адміністрація допомогла, це мешканці проявили ініціативу. Розумієте чи ні? І я скільки можу, покладу свого здоров'я на і покладаю на збереження цього озера, створення тут сквера на основі цього озера. От. А біля церкви там все повинно бути в парку, там треба парк організувати. Якщо ми організуємося в ОСН, щоб ви розуміли правильно, ОСН це орган влади. От є три гілки влади, так? виконавча, законотворча і так далі. Так, ОСН це законотворча гілка влади. Це означає, що без рішення цього органу не може бути поставлений ларьок на нашій території, от межа квартала, якщо ми створимо, не може розпочати будівництво і таке інше. Зрозуміло? І коли буде створено квартальний це ОСН, то насправді ми тоді доб'ємося, щоб у нас поліклініка була там, де цирк встановлений, як по проекту, це у нас озеро збережеться. Оцей пустир, який між нашими будинками, між п'ятими Драгоманова шіса, я вважаю, що нам треба його віджати і парк зробити тут. Розумієте, коли буде вулиця? Розумієте чи ні? Але для цього треба докладати зусиль. Вот и все. Процедура створения этого сына уже идет. Вы говорите, там парк, там парк, это очень хорошо. Другой вопрос. Закроемся мы. У каждого жильца дома, почти в каждой квартире есть машина. Куда людям ставить машину? Ну, от стоянка. О, вот стоянка. Вот, если там церква, стоянка. Не, не ну от зараз, це стоянка. Нам треба віджимати цю стоянку, розумієте, щоб не платити за не 400 гривень. Я ж сказав, Антон, вы вы по 100, а? Стоянка. Стоянка. я И поняла. І одну, другу віджимать треба. Тепер можна я? Можно я скажу два слова и все? Кто, кто проявит инвестиции в до домен и дает свою электронку и будем вопрочевать? У меня вопрос. Кто из присутствующих здесь, <плотно> вот тоже люди, которые <плотно> в ад, сам присутствуют, они же входят в, <плотно> в новостроенные? Правильно? Кто Нет, ну ОСН не можно <плотно> створить без Киеврады. Требует дочекаться 25 септембров. Нет, неправильно <плотно> вопрос. Неправильно. <плотно> вопрос. <плотно> Неправильные вопрос, Для того, чтобы создать... Створить... Треба попередньо збори загально, розумієте? Для того щоб були збори, треба повідомити жителів, що збори ну кого? Ну інакше я тут підписано ніяк. Якщо люди не знають, що він створюється, то це вже порушення, понімаєте? Ні, ну, Ні. Ну, люди повинні бути поінформовані. Представтесь, будь ласка, Степашко Володимир Іванович, мешканець. Будинку по вулиці Драгоманова, 6А, член громадської ради, придарницької адміністрації. Сьогодні неділя всім треба відпочивати. А я бачу, люди зібрались на якесь зібрання. Що це було? Ну, це мешканці прилеглих будинків, чотирьох будинків зібралися для обговорення е, проблеми е, благоустрою, упорядкування прибудинкових територій. Сталася така зустріч. Яка проблема? Яке питання спонукало людей об'єднатися на переговори, на розмови? Ну, насправді є дуже серйозна проблема дуже великого трафіку автомобілів через, через наші двори, наших будинків. Яких будинків? Ну це Драгоманова 8А, Драгоманова 6, а Драгоманов Чілки 5. Mm. Три будинки чи чотири? Три будинки. Ну пчілки три, а він тупіковий двір, тому там цієї проблеми немає. Скажіть, будь ласка, великий трафік е, автотранспорту протягом дня ви казали 1300-1400? 1300-1500 машин щоденно через двір проїжджає. А хіба це не, не можна було спланувати при е, побудові при плануванні генерального плану розвитку міста Києва? Як це взагалі стало можливим, як, як ви думаєте, я так думаю, що це відбувається завдяки тому, що окремий будинок як будівельний об'єкт? Проєктують, ну різні будинки, різні проєктанти проєктують, виходячи з тих умов, які є на момент початку проєктування. І інша проблематика просто е, майбутнього, як би мовити, не розглядається. А тому напроектували такого, що е, маємо, що маємо, як кажуть, проблеми. Як тепер в цих умовах, коли є проблеми, є дуже великий трафік, є дуже великі проблеми, тому що я так розумію, діти гуляють на дитячих майданчиках, переходять через ці дороги, весь цей транспорт стоїть, Що тепер потрібно робити? Проблема насправді в людях, тому що люди один одного не чують. Е, як кажуть, своя сорочка ближче до тіла, кожен думає тільки про себе. Або не кожен, е, більшість. От, насправді є такі люди, які думають про громадські проблеми от, і пробують їх вирішувати. А е, окремі громадяни вони думають тільки про себе. От мені тут треба їхати і все. І не всіх інших мені як кажуть. Так що потрібно робити, щоб вирішувати ці питання? Ну, я так думаю, що це треба проводити громадські слухання, протоколювати, виходити на дарміцьку адміністрацію і якось ці питання в законодавчому полі таки вирішувати. Сьогодні на зборах обговорювалося питання створення органу самоорганізації населення. Скажіть, будь ласка, от яке ваше відчуття? Чи буде він створений? Цей ОСН завдяки цій ініціативі громадян їхнім думкам чи це все знову повисне повітря? Ну насправді на ваша особиста думка на сьогоднішніх зборах люди дуже позитивно відгукнулися на ідею створення ОСН, -у. але за формальними ознаками нам треба. Наявність Київської міської ради для того, щоб вона прийняла рішення про створення ОСН. Тому треба пройти певний шлях для того, щоб таки організувати в нас ОСН на наших територіях. Сайт Дариця.орг бажає вам успіхів, щастя, здоров'я, настав. І що і головне, щоб ви знали, що тільки ідущий вперед осилить дорогу. Я це знаю. Як?